Мы сегодня подарили нашей семье холодильник. Я заказывала его в интернет-магазине, потому что там он был с большой сезонной скидкой. Индейцы — это те люди, которые постоянно копят деньги и в любой трате не видят никакого смысла. У нас давно сломался холодильник, он был на последнем издыхании. Конечно же, наши родственники сразу принялись выбирать что-то подешевле и побольше. А качественно или нет, их вообще не интересовало. Главное, что стоит копейки и холодильник. Я сделала заявление, что подарю им новый достойный холодильник, потому что я невеста бесприданного, а семья сразу же меня приняла и за все годы жизни сделала мне очень много всего хорошего. Вот такой холодильник сейчас стоит на своем месте и радует нашу семью.